Что это как бомж кашляет? Это Русь. Как бомж. Я реально думаю, что же похоже. Как бомж. Как будто у него сифилис и туберкулез, блядь. Подожди. Мне, Что-то... короче, булочка посреди горла встала, я чуть не подавился. А ну-ка, сделай еще раз так. Пожалуйста, пожалуйста. Сейчас подавлюсь, попытаюсь сейчас. А, ну уже 1600 стоит. Блин, Может, ты сейчас умрешь, Русик, не надо специально давиться. Не. Бля, сейчас... Русик, не убивай меня. Ой, я ору. Матруся клавиатура. Моя.